Мы очень рады вас всех здесь видеть. Сегодня мы завершаем наш проект, наш литературный десант, объединяющий силы русского слова. И в гостях у нас замечательный писатель Андрей Германович Волос, лауреат самых разных литературных премий, профессор литературного института. И мы с вами сегодня будем общаться с Андреем Германовичем. Сейчас посмотрим, как лучше. Вот здесь впереди места. Так, все сели. Пожалуйста, Андрей Германович. Да, слово вам. Значит, я буду без микрофона. Я его вот так оставлю. Если вдруг окажется, что у меня плохо Микрофон есть. Андрей Германович, у нас запись просто идет. Придется с микрофоном. Хорошо. Спасибо. Значит, собственно говоря, сказать мне нечего, как обычно. Поэтому, если кто-нибудь читал мои книги и хочет что-нибудь узнать об этом, спрашивайте. Если нет, или вы еще не готовы спрашивать, я могу вам прочитать парочку эссе из этих вот, из этой вот недавно вышедшей книжки, которую издал Литинститут. Книги мои не выходили уже примерно лет 7, что ли. Все в журналах. Сейчас, секунду. Принцип Микеланджело. Микеланджело утверждал, что изваяние уже существует внутри бесформенного куска камня, так что ему, как художнику, для извлечения очередного шедевра требуется только отсечь лишнее. Возможно, не всякий скульптор обладает точностью и глазомером в той же мере, в какой обладал ими Микеланджело, чтобы отсекать, не переходя поставленных себе пределов. Легко вообразить, как иной мастер, задумав создать скульптуру слона, приступает к глыбе соответствующего размера. Он смело отсекает с одной стороны, с другой, с третьей, и вдруг ненароком отсекает что-то лишнее, но, к сожалению, не в том смысле, что подразумевал Микеланджело. К счастью, зоркий художнический взгляд подсказывает ему, что еще не все потеряно. В оставшейся части глыбы явно сокрыта фигура быка. Руководствуясь новым замыслом, скульптор мастерски отсекает от махины мрамора лишнее справа, затем слева. В какой-то момент ему не остается ничего иного, кроме как снова изменить концепцию. Он будет воять барана. Отсекает тут, отсекает там, кошка. Снова звенит зубило под ударами молота. Хватит ли ему материала, чтобы явить нам мышь? Не могу ничего сказать насчет живописи, музыки, пения и прочих областей изящного. Возможно, в рамках упомянутых искусств описанный принцип неприменим, и их адепты вынуждены руководствоваться какими-то иными. Что же касается прозы, то здесь он используется в полной мере. Только, в отличие от скульптора, у писателя изначально нет никакой глыбы мрамора. Ему придется создать ее своими руками. Это требует времени, настойчивости, терпения. Он ведет себя как натуральный мышеловик, шарит по всем свалкам, с озабоченностью муравья исследует самые затхлые закоулки, охватывает откуда сколько можно, отбирает что ни попадет, тащит все, что плохо лежит, в запале не в состоянии отличить явную дрянь от случайно затерявшейся жемчужины, хапает все подряд и с паучной сноровкой волочет к себе. В итоге он наваливает неохватную гору фактов, сплетен, недосказанных обвинений, юношеских предрассудков, жизненных шрамов, бесполезных мечтаний, бог знает чего еще, в общем, всего, что только попалось ему под руку и может иметь хоть какое-нибудь, хоть самое дальнее, самое сомнительное отношение к зыбким очертаниям его замысла. Робко оглядывая затем неряшливый монблан разнородного мусора,
Он с трепетом понимает, что стоит на пороге создания чего-то эпического. Приступать страшно, но деваться некуда. И он начинает работу, вполне соответствующую логике Микеланджело. Он отсекает лишние коллизии, лишние сюжеты, лишние картины, лишние мотивы, лишние соображения, лишние дорогие воспоминания, лишние щемящие образы, лишние заветные слова, абзацы, страницы, главы, отсекает. Если повезет, у него получится выше. Грязь на лодыжках. В глубине души читатель уверен, что автор берется за перо, чтобы рассказать о себе. Рассказать так же честно, как если бы он давал показания под присягой. Поэтому, даже не будучи с автором знаком лично, он, читатель, может составить ясное представление о его характере, склонности, привычках, стремлениях, так же легко и тем же способом, каким достигает этого в отношении других, то есть с помощью наблюдения и анализа. Разница лишь в том, что в случае с писателем приходится использовать пространство книги, а не жизни. Разумеется, это не так. Автор вовсе не желает играть роль афишной тумбы, предлагающей себя на всеобщее обозрение. Как бы искренне он не толковал, какие бы саморазоблачения не пускался, все это расчетливое вранье, якобы искренность и якобы эксгибиционизм. Автор хитер, предусмотрителен и увертлив. Память у него, как у верблюда, поэтому он врет совершенно беззастенчиво и напропалую. Чтобы сбить с толку тех, кто интересуется его персоной, он научился совершать замысловатые трюки. В его арсенале масса способов пустить любопытных по ложному следу. То неожиданно сиганет в кусты, то подсыплет табачку на след, а то и вовсе пройдется задом наперед. Кроме того, автор почти всегда верит, что сам он другой, как правило, лучше того, что он на самом деле, а потому и подсовывает вместо себя этого другого. Однако читатель тоже не лыком шит. Если он искушен и внимателен, его не проведешь. Как бы автор ни ухищрялся, насколько персонажи не норовил расслоиться, какие бы маски на себя не напяливал, а сколь далеких от собственной судьбы вещах не толковал, как бы катастрофически, в конце концов, не заблуждался на свой собственный счет, из написанного им все-таки можно узнать много такого, что является правдивым отражением его личности. Книга, как совокупность представлений и приемов, каждый элемент которого несет на себе отпечаток живого духа, обнажает сущность автора значительно шире, чем может преуспеть он сам в раскрытии души и характера наиболее подробно выписанных им героев. В романе Уэллса полицейский с изумлением заметил грязь, висевшую в воздухе. На самом деле она покрывала кожу невидимых голых ног. Эти предательские капли испортили все дело. То, что невозможно было увидеть, все-таки оказалось обнаружено. Так и здесь. Каждая новая страница – это еще несколько брызгов на теле того, кто, возможно, хотел бы остаться невидимкой. Так. Как надо писать? Ну или вот еще вот это вот. Сначала все-таки, потому что очень шуточно. Писатели – это те, кому из всех отправлений организма наиболее ценным и значимым кажется писательство. Писателями становятся, как правило, по ошибке. Желание стать писателем возникает в детстве, когда человек ничего не знает об этом. Его окружают люди самых разных профессий. Геологи, агрономы, охотники, химики, шоферы, рыбаки, филателисты, бывшие портработники.
и даже один член КОР. Поскольку он любопытен и не чурается лишних сведений, их занятия в целом ему понятны и кажутся довольно обыденными. Тем более, что он и сам подчас то одним, то другим боком в них участвует, пусть и самую чуточку. А вот писателей поблизости хоть шаром покати. Образ писателя формируется в условиях информационного вакуума под воздействием необъяснимой убежденности, что человек, умеющий расставлять слова на бумаге в таком порядке, чтобы их было интересно читать, заведомо превосходит других по всем параметрам. С годами становится ясно, что писатели в жизни совсем не похожи на тех, что некогда бытовали в его детском воображении. Их трудно отличить от прочих граждан. В подавляющем большинстве это обычные люди, затравленные финансовыми трудностями и долгостроем воздушных замков. Лучшие представители этого неяркого племени сознают, насколько они не соответствуют своему высокому званию. Если их прям называют писателями, смущаются, краснеют и не смотрят в глаза. Неизбежно приходит и понимание того, что пылкость давней юношеской любви к ним всего лишь исключение. Большинство народного населения относится к писателям прохладно, вовсе не боготворит, а напротив всегда готовы к пренебрежению, насмешке, напрасной зависти. Встречаются и крайние мнения. Так один истопник требовал для всех писателей чохом в высшей меры или в качестве неслыханной милости пожизненного заключения. Трудно, говорил он, на машинке-то и я мог бы стучать, а вот ты хоть что-нибудь путное сделаешь. Кроме того, становится очевидно, что писатель вовсе не совершает подвига тем, что имеет обыкновение писать. Действительно, совершает ли подвиг птица, пусть это будет ворона, дабы не навевать романтических ассоциаций, каждодневно маша крыльями, корова, давая молоко, или собака, которая жизни в жизни, если как следует, не палает. Писатель тоже не может не писать. Для него это нормальное состояние обыденности, а не подвиг. Указанное свойство может приносить бесконечные радости, а может и многие печали. Давно доказано, что все писатели графоманы в клиническом смысле этого слова, то есть субъекты, подверженные болезненной склонности к письму. Но почему-то в результате болезненной склонности одного рождаются страны, времена, события и люди, а итогом точно такой же в клиническом смысле склонности другого является вечно битком набитая редакционная корзина, нищета, несчастье и жизнь, рассыпанная на никому не нужные буквы. Кроме того, порой наступают такие времена, что было бы лучше вообще не иметь подобной склонности, но с этим ничего нельзя поделать. Примерно так же, то есть помимо собственной воли, растет дерево. Ему плевать, какая на дворе эпоха, оно растет, потому что не может не расти, лил бы изредка дождь, да светило солнце. Его можно долго увещевать, уговаривая по-доброму, что лучше бы ему для его же пользы послушать совета и прекратить свое никчемное занятие, а иначе красивый индустриальный пейзаж будет вот-вот непоправимо испорчен развесистой кроной и так уже выходящей за всякие рамки. Но все это бесполезно, оно растет. И тогда его буднично срубают. Если смотреть на вещи здраво, придется заключить, что рассказы, повести, романы и даже стихи – это всего лишь побочный продукт жизнедеятельности писателя. Пчелы тоже жужжат, собирая нектар не потому, что этого хочет пасечник, и не для того, чтобы в магазинах продавался мед в баночках. Они никогда не смогут поставить частоту трепетания крылышек в зависимость от плана заготовительской конторы. Тем не менее, подобная самостоятельность еще не повод посыпать их дустом. Пусть пчелы жужжат, а писатели пишут. И те, и другие создают нечто такое, что кому-нибудь кажется ненужным баловством, кто-то считает любимым лакомством, и наверняка найдется тот, для кого это последнее лекарство. Ну вот еще одно напоследок. Вот это шуточное. Пускай никто не обижается, потому что это шутки, не более того, как надо писать. История литературы битком набита разнообразными советами насчет того, как надо писать.
Ни один более или менее видный автор не пожалел времени, чтобы сформулировать собственный рецепт. Что касается незначительных, то они и вовсе начинают, как правило, с деклараций и директив. Лично я руководствуюсь ориентирами, намеченными в свое время в одном из бессмертных стихотворений одного моего старинного друга Палыча. Писать надо так, чтобы вздохами лифчики рвались. Понятно, что когда я, следуя этому принципу, завершал работу над новым стихотворным произведением, мне хотелось показать его именно ему, Палычу, своему идейному вдохновителю, в надежде получить одобрение насчет конкретной реализации его эстетических идей. Палыч брезгливо брал в руки листок. «Да», — вздыхал он, прочтя, — «знаешь, как один полковник говорил, непонятно, как стихи». «Ты что-нибудь не понял?» – осторожно интересовался я. Во мне еще жила надежда на похвалы и восхищение. «Вообще-то ничего не понял», – равнодушно отвечал он. «Муть какая-то». «Почему муть?» – возмущался я. «Давай я сам прочту, ты все поймешь». «Я со слуха еще хуже понимаю», – хладнокровно говорил он, возвращая листок. «Нет, знаешь, это не для меня, слишком умно. Для меня нужно писать просто, как для дураков пишу. Вот напишешь, как для дураков, тогда я пойму». И, надо сказать, много раз я, добиваясь его одобрения, переделывал написанное совершенно до неузнаваемости. Однажды, например, из 3 четверостишей мне пришлось сделать 14. Только тогда он согласился. Да, мол, вот это уже для дураков. Вот так и пиши, поощрял он. Пиши для дураков. Собственно говоря, так я с тех пор и делаю. Да, мы уже готовы задавать вопросы. Вот продолжая разговор по поводу того, что вы рассказывали в эссе, как надо писать. А сейчас стихи пишут, там не пишут? Как же не пишут, конечно. Может, прочесть что-нибудь стихотворение? Ну, запросто. Я правда, очень плохо помню свои стихи. И я обычно с собой вожу палочку, но вот я ее не взял. Ну, сейчас я вспомню что-нибудь. Ты станешь старый, никому не нужный, облезлый, бестолковый, незамужний, а я останусь молодым, веселым, все тем же в этой жизни новоселом. И будешь ты встречать меня случайно, и вслед смотреть рассеянно печально, и думать, вот нелепица какая, ведь я еще такая молодая, а он такой потасканный, горбатый, облезлый, бестолковый, не женатый. Потому что начинал как раз Андрей Евгеньевич со стихов, и первая его публикация. Стихи и проза, нет такой разницы между стихами и прозой. Стихи это одна форма, проза это другая просто, вот и все. Я и сейчас иногда пишу стихи, но все меньше и меньше, потому что как-то, вот так. А разницы нет особо. Так, вопросы у нас есть уже? Ну тогда мой обычный вопрос, который я задаю всем нашим гостям, про книги в их жизни, про библиотеки в их жизни, какую роль, может быть, сыграли или не сыграли библиотеки, книги, которые вот берутся именно в библиотеке в вашей жизни, в вашем, может быть, становлении каком-то там личностном, писательском. Ну, что тут скажешь? Ну, книги, конечно, я читал много. В детстве у нас читающая семья такая была. Отец был читатель. Большой дом у нас много было книжек. Поэтому, ну, я думаю, что это, знаете, это не обязательная вещь, потому что многие авторы жили просто вообще в дописьменную эпоху и не читали никаких книжек. Гомер, например, да? Не думаю, что Шекспир был уж таким заядлым читателем, ну и так далее. Вот. То есть это скорее производное от некоторого устройства организма и души. То есть охота читать, охота узнавать, что там пишут люди. Но читая много,
То есть писателю следует быть начитанным, это правда, но начитанность никого еще не сделает автором чего-нибудь стоящего. Это разные, как бы, не параллельные линии даже. Были ли у вас ситуации, которые повлияли на ваш творчество, жизненную ситуацию? Вся моя жизнь влияет на мое творчество. И если то, что я делаю, это творчество, то, конечно же, вся моя жизнь влияет на него. Потому что, мне повезло в этом отношении. Знаете, в чем? Я родился в хорошей семье, в том смысле, что, во-первых, это были культурные люди, при этом довольно простые. Вот мой дед, Воропаев Иван Константинович, он был 12-й ребенок в семье орловских крестьян. Он родился в 98 году, но при этом он обладал какой-то удивительной внутренней такой, вот, не хочется сказать интеллигентностью, но простотой, ясностью, честностью. Вот. Потом отец у меня был геолог, поэтому с молодых ногтей, лет со скольких там, наверное, с 7, он меня брал с собой в поле, то есть в поездки экспедиционные. Жили мы в Таджикистане, все это происходило там именно. И это было очень важно, потому что вот общение с природой такого рода, вольной, иногда опасной, вот, все это продолжалось до конца школьного учения. Летом я уезжал с кем-нибудь, сначала отец меня с собой брал, а потом уже постарше лет, в первый раз я сам уехал в 13, что ли, лет у меня было, наверное. Я уже уехал в партию к его другу, там, домой, где уже как бы никто не хотел думать, что мальчик, ребенок, потому что, в общем, там не до того, в общем, обычно. Вот. Потом я окончил правильный, в каком-то смысле, институт, нефтяной институт это был, Московский нефтегазовый, назывался он в свое время Московский институт нефтехимической и газовой промышленности имени Ивана Михайловича Губкина. Ныне это нефтяная академия. Вот. Это было правильно в каком отношении? Во-первых, это позволило мне, надо сказать в скобках, что уже в те годы я думал, что, может быть, мне нужно поступать вот не в нефтяной институт, а в литературный. И что я и совершал 2 раза попытки поступить, ну, позже, правда, года 23 и 24. И меня оба раза не приняли. Я не проходил творческий конкурс. Вот. Я окончил правильный институт, который позволил мне, во-первых, у меня оказалось в руках хорошо или профессия некоторая, я стал инженером, и, в общем, до довольно зрелых лет она меня кормила в разных областях, так сказать, знаний, но образование инженерное, в общем, тем хорошо, что открывает довольно широкий спектр применения своих сил и обучения дальнейшего. Вот. И я много ездил еще благодаря этой профессии своей, особенно первые годы, там 4-5 лет, первые после окончания института, я все время в командировке ездил туда-сюда. Вот. Таким вот образом, вот все эти, каждое из этих событий тем или иным образом сказалось на том, что я пишу, как я пишу, почему я пишу именно это, а не скажем, что-то иное. Одно другому имманентно. Так, пожалуйста, еще вопросы у нас есть?
Юрий Иванович, вопрос по поводу с вами вашего первого эссе. Вы сказали, что в процессе написания важно отсекать лишнее, и это действительно так. Но тогда два вопроса. Первое, как понять, что это действительно лишнее, как бы не представляет необходимости в написании. И второе, что делать, если убирать банально жалко. Потому что стараться, писал, и выкидывать как-то неприятно или просто действительно жалко. Как понять, это я сказать не могу. Это тут зависит от понятийного аппарата и от многих еще вещей. А то, что жалко, ну вот есть такая формула, что хорошо пишет не тот, кто хорошо пишет, а тот, кто хорошо вычеркивает. И этим все сказано. Простота, ясность, краткость – вот это главные свойства хорошей прозы. Да и стихов тоже. Вот и все. Ну, жалко, что значит? Отложите на годик другой. Может, потом покажете сами. Причем это очень важно. И если вы сами что-то пишете, зрение авторское открывается по прошествии довольно длительного времени. Всякие авторы, и я тоже, и Толстой, я думаю, и вообще все просто как один, вообще пребывают в состоянии восторга при переносе на бумагу очередной буквы, а уж про слово ничего и говорить. И просто рыдают от счастья. Что если до фразы, до конца фразы, боже, это же гениально. Все написанное тобой всегда кажется тебе лишенным недостатка. Довольно, правда, с годами ты, конечно, научаешься кое-как-то себя контролировать, брать в лапы. Но очень долго это происходит именно так. Ну, как бы правильно сформулировать, жизнь учит тому, что лучше отложить и подождать, чем бегать, как курица с яйцом, с этим написано. И проходит время там, когда полгода, когда год ты открываешь этот текст и думаешь, боже мой, как можно было быть таким кретином, чтобы вот это вот писать вообще, это тягостную, бессмысленную муть, которую вот ее вот, давай. Ну, вот так вот. Вам часто хочется переписать свои произведения? Не всегда хочется переписать свои произведения. Нет, ну это правда так, потому что каждый новый, вот у меня даже Пурамабад выходил вот уже на русском языке 4 штуки. И каждый раз я его читал внимательно, что-то правил. Проходит время, ты видишь все новые и новые ошибки, все новых и новых уровней. Вот так вот. И понимаешь, что яснее сказать вот так вот, а сказано иначе. Поэтому правильно, что я вот так вот делаю. Был еще вопрос. Каким из ваших произведений вы гордитесь больше всего и почему? Что? Каким произведением вы гордитесь больше и почему? А тут нет повода для гордости никакой. А что им гордиться-то вообще? Я не горжусь. Ваше произведение. Что? Любимое ваше произведение. Ну, любимое тоже. Я иногда беру свои какие-то старые вещи, я удивляюсь тому, что в свое время, когда-то довольно давно иногда, я вдруг такой взял и написал. Это мне кажется, вот это вот для самого себя у меня высшая похвала, вот это удивление, потому что я читаю, думаю, ну надо же, какой я был, оказывается, умный. Вот. Но это не повод для гордости, это что-то иное. Как думаете, с чего начинать творческий путь? С первого шага. Жанр? Всякий путь, особенно длиной в 1000 линий. Жанры какие? Что? Жанры. Жанр? Я не знаю, значит, в смысле жанров тут, ну, может быть, нужно об этом поговорить. Жанр для писателя такого вот, про которого я говорю в своих эссе, не играет никакого роли. Дело в том, что если вот начинать с еще более общих утверждений, значит,
все, что имеет отношение к литературе, делится на два больших класса. Это те, кто пишут, писатели, и те, кто издают, это издатели. Давно уже, много-много веков, литературное творчество неотделимо в каком-то смысле от книгоиздательской деятельности. Значит, если идти дальше, то вот писательская часть делится на две, в свою очередь, группы. Одна часть – это писатели, которым плевать на издательскую жизнь, и они не хотят поглаживаться под те или иные требования издателя. А другая часть, она, наоборот, следует этим требованиям. И вот для них открываются двери жанров, таких седьмых, пятых, 20-х. Значит, детектив, триллер, приключенческий роман, любовный роман и так далее, и так далее. И целые огромные когорты авторов, умеющих барабанить по клавиатуре, а они этим заняты. Им ставят конкретные заказы, более или менее, или они сериальные романы пишут. Вот он написал, 2 издателя, заработал на этом деньги. Автор тоже что-то от этого получил. Он пишет еще потом, как машина. Еще, скажем, 6, 7 или 8. Потом он или качает собой, или спивается, или что-нибудь еще делает. А иногда продолжает дальше это все делать. Но это, конечно, ужасно утомительно и на мой взгляд, непродуктивно. Я никогда не писал ничего такого, что бы я не хотел написать сам, вот лично. Вот я хочу написать о том, о чем. Вот там в Вороне я хочу написать. Я возьму и напишу. Какой там жанр, не знаю. Никто мне не указ, никакой издатель. Поэтому мои книги отчасти не издаются. Но это отчасти. Есть еще ряд причин. В настоящее время издавались, а сейчас нет. Почему вы решили стать писателем и что вас подвигло сказать? Я же только что сказал, что я стал геофизиком. Есть у вас чудесные силы, или так называемая муза, которая дает вам вдохновение писать? Нету. Писать это очень трудно, известное дело. Писать это мучительное довольно дело. Музы нет. А какое-то место есть, где вам пишется? Есть стул, компьютер. Но что-то же вас толкает к тому, чтобы сесть на этот стул и вот У меня создать появляется... произведение. Нет, вот создать это неправильно. Дело в том, что когда вот, не знаю, стоит ли пускаться в такие откровения, когда ты вот томим некоторым замыслом, вот ты знаешь, что он как бы есть. Этот замысел вроде бы есть. Ну вот, во-первых, он очень непрояснен. Это скорее такая музыкальные какие-то понятия всего этого. Вот оно вот где-то дребезжит. Что дребезжит? Какую форму ее следует это дребезжание перелить, непонятно. Потом еще важно, что оно бывает, что оно и часто, что оно подребезжит. И как какая-то валится, да. И ты раз попробуешь, два попробуешь, поймешь, что это, в общем, ничего не получается, и забудешь. А проходит 3 года, и вдруг ты опять вспомнишь. Да? Вот. Но и если все-таки ты это дребезжание пытаешься некоторым образом во что-то воплотить, то это похоже на такое, знаете, вот как-то вот есть такая черная стена, и тебе сквозь нее нужно каким-то образом пробиться. Как, неизвестно. При этом в этой стене где-то там ты знаешь, что там есть некоторые ходы, проделанные другими. Но на вот этих кожаных тропинках никаких сокровищ уже не валяется. Они уже все подобраны, те, кто там был раньше. Тебе нужно прорваться каким-то образом вот так. И ты, в общем, каким-то образом все это делаешь, очень долго иногда.
потом ты, наконец, ставишь точку, и вот после этого начинается настоящая работа, потому что у тебя, это вот про то, что ты, наконец, создал глыбу. Вот ты ее довел до конца создания как глыбу. Теперь тебе нужно отсекать лишнее. Вот это уже работа серьезная такая, тоже долгая, но она уже более рациональная. Вас можно тогда сравнить вот с Сизифом, который выталкивал свой камень на гору? Сравнивайте. Почему-то у меня сейчас такой образ родился. Ну, в каком-то смысле, да, это похоже, потому что катишь, потом оно бац, и бывает, что вот довольно большой кусок уже есть, и вдруг ты понимаешь, что вообще не нужен ни тебе, никому-нибудь еще, вообще ты его выкидываешь. А вот этот путь доталкивания наверх от вот этого дребезжания замысла, да, до его воплощения, он какое время примерно занимает? Вот роман «Возвращение в Панчжоу» я не писал, но занимался 30 лет. Несмотря на то, что я так молодо выгляжу, вот 30 лет он у меня сидел в голове, и я его, значит, первым и главным делом, дребезжание не утихало. Я от него отвлекался, потому что я занимался тысячей всяких иных дел, но я помнил, что оно все-таки есть, и дребезжит. И первые, там, не знаю сколько лет, первым делом нужно было мне понять, где я могу украсть то, что мне следует написать. Потому что написать о поэте X века, живущем в Бухаре, вот так вот просто взять и написать нельзя. Никто этого не сделает. И никогда. Для того, чтобы это сделать всерьез, нужно знать, что происходило в Бухаре в X веке, но это мало этого. Нужно знать все, ну, или там, многие слои культуры соответствующих народов, того всего, ну, в общем, и так далее, и так далее, и так далее. И когда писался он лет 6, это вот уже вот ну, когда уже стали требоваться буквы, чтобы воплотить что-то в текст. А до этого я все копил какие-то книжки, набрал огромный такой шкаф литературы. Ни одна из этих книжек, естественно, мне не было точно того, что мне было нужно, поэтому я это все как-то пытался переосмыслить, понять по ниточке оттуда-отсюда. Тут вдруг узнаешь, что и миры кухарские носили в челме перо цапли. Тут ты что-нибудь еще узнаешь, и так далее, и так далее, и так далее. Камень на камень, кирпич на кирпич. Вот. Пожалуйста, еще вопросы? Да. Какие советы вы бы дали начинающим писателям? Вот какие-нибудь основные, которые вы считаете наиболее полезными в начинании деятельности? Не знаю. Никаких. Ну, хотя бы один, может быть, который вам пригодился в жизни. Из вашего личного опыта, например. Ну, нужно вырабатывать себе работоспособность. Но, во-первых, нужно понимать, что все это в конечном счете обречено на поражение. Вообще-то. То есть нужно с холодным мужеством относиться к тому, что все это может никому не понадобиться, не принесет никаких плодов. Что делать, вот если себе это надо, значит нужно это делать. Вот я бы так это. Во все остальное это, ну что, вот
Шолохов переписывал в юности, переписывал неоднократно рассказ Толстого «Казаки». И правильно делал, потому что это вот, как говорил один мой друг, тоже в глубокой юности, это еще было, он говорил: Андрюша, ты пиши, в мозгу должны установиться правильные химические связи. И это, в этом есть глубокая правда, потому что вот то, что ты переписываешь, оно, тем не менее, каким-то образом на тебя воздействует и влияет. И я даже догадываюсь, каким есть. Механизм памяти – это что? Это наращивание некоторых участков нейронов. И вот когда ты переписываешь казаков или там что-нибудь еще, ты вот наращиваешь эти нейроны, и в какой-то момент не ты работаешь над ними, а они уже потом работают сами по себе, каким-то образом участвуют в твоей творческой, условно говоря, жизни. Это вот, ну, это известная вещь, известные эксперименты, как мыши, которые обучаются находить, берите путь к кормушке, они тычутся, все не то, а потом там в 125 раз они все это выучивают. И оказывается, что их мозг отличается там на доли грамма от мозга мышей, которые этим не занимаются. И это вот именно в этих нейронах, которые прибавились, находится эта самая память о пути. Также и с переписыванием в глазах. Может, я и не прав. Вот у студентов есть наставники, у начинающих учителей есть тоже наставники. А был ли у вас наставник в вашем творческом пути? Скажу словами Пушкина Александра Сергеевича: книги мои друзья. А кто ваш любимый писатель? Нет, я профессиональный писатель, и даже теперь уже я не столько профессиональный писатель, сколько я учу с детьми, там, каким-то образом общаюсь, и мне им все время нужно что-то излагать. И я сейчас читаю гораздо больше, как это мне странно, чем в молодости, потому что в молодости мне некогда было. Я занимался тысячу разных дел, работал программистом, риэлтором, там, в общем, много чего. И все это было урывками. А сейчас что не прочтешь, все блестяще, просто вот замечательно. Нету в признанной нами литературе плохих авторов нет. Они все выше некоторого уровня, который является восхитительным. Есть такой чудесный, он уже умер, к сожалению, Гарольд Блум, американский литературовед. У него есть книжка, она издана у нас, переведена, называется она «Западный канон». Он не первый автор, который сформировал этот западный канон. У него есть список авторов, которые входят в него по эпохам. Вот. Но дело даже, я говорю все потому, что все, что входит в этот условный канон, это выдающиеся писатели, выдающиеся. И писатели вообще, в принципе, они делятся только на два таких больших класса. Один из них большой, а другой огромный. Большой класс – это гений, огромные романы разного уровня мастерства, профессионализма, вдохновенности, очень разные. Но это не гении. Они вот не входят в этот канон. Хотя среди них тоже есть довольно убедительные авторы, очень серьезные работы, но до канона они не дотягивают. Нравится ли вам работать студентами?
Что-что? Работать с студентами вам нравится? Со студентами работать, ну, не знаю, нравится, не нравится. Студенты литературного института – это публика в каком-то смысле особенная. Они поступают по преимуществу, думая, что из них там сделают писателей, их научат писать. Научить писать невозможно абсолютно. Как невозможно вообще научить ничему, но всему можно научиться. Причем писателям научиться – это очень трудная задача. Вот. Ну, где-то к третьему курсу они так начинают понимать, что что-то они себе ставят неверные какие-то задачи и цели, все это оказывается очень трудно и сложно, и я, в общем, не пытаюсь их чему-то учить, мы общаемся просто. Надо сказать, что вот я сегодня уже так говорил, да, что вся группа у меня вот сейчас там 18, что ли, человек, их включая научников. Из них вот постоянных таких семинаристов 4. Две из них заочницы, они москвички, поэтому они все время все-таки ходят. А остальные как-то так, они, в общем, им это не очень нужно. Из этого я делаю вывод, что, в общем, ну, и литература их мало волнует, интересует. А этим вот 4, вот им интересно это все. Я все время говорил одно и то же, что безнадежное дело, ребят, бросайте, пока не поздно. А то хуже будет. Вот, прошу. Тогда у меня возникает вопрос, когда вы поступали, не единожды, да, пробовали поступать? 2 раза. Да, 2 раза. С какой целью вы поступали? Если они поступают, что думают, что их научат писать, Нет, у вас какие мысли? я и в ту пору знал, что научить писать невозможно, видимо, по-моему, я это так понимал. Нет, но это были другие годы. Это был, когда я поступал? Я поступал, наверное, году в 80-м, в 81-м. Это был взлет советской власти, институт это был идеологический вуз, очень престижный человек, который окончил литературный институт, очень мог рассчитывать на серьезную какую-то литературную карьеру все-таки в те годы. Хотя и в те годы, конечно, я вспоминаю, в общем, жалко это было зрелище, но не знаю даже, если бы я, не знаю, не могу ответить. Но хотелось общения. Знаете, у меня никогда не было литературного круга вот такого. Ни в молодости, ни в зрелости. В общем, я работал в других областях с очень интересными людьми, с которыми тоже можно было поговорить о чем угодно. И о литературе тоже еще как не поговоришь с писателями вообще. Вот. Ну как-то все равно в молодости подмывало, а вот все-таки вот этот институт, который Горький организовал, и так далее, и так далее. Заблуждение молодости. А когда вы почувствовали себя вот что вот я писатель? Не, никогда не почувствовал. Никогда? Я и сейчас не чувствую. Но это мое личное дело. Вот эти вот штампы там, типа, вот он писатель. Что это значит вообще? Что это значит? Он писать умеет? И что? Тогда кто вы сейчас сами для себя? Я живу свободным человеком, я себе пишу, что хочу. Но это же все-таки ваш основной труд. Нет, мне за это не платят ничего. Ну как же? Ну да, потому что основной труд, это за который платят, а мне не платят. Я для своего удовольствия это делаю. Это хобби. Хобби. Как у Толстого. Ну, хобби было тоже до поры до времени, но потом ему все-таки платили.
общем, не знаю. Ну, это, слава богу, это ведь на самом деле это иллюзия, это советская такая иллюзия, что писатель – это нечто. Писатель он вообще умнее, он знает, как надо. Он выходит и говорит, нужно быть честным, нужно быть добрым. В первую очередь нужно уметь писать. Вот и все. А потом уже хоть честно. Франсуа Вийоном быть лучше, который был вор и убийца. Он же гениальный поэт. Чем вот писателем, который говорит, писатель должен быть добрым. Это вообще все оксюморон. Оксюморон. Сейчас уже этого нету, сейчас это превратилось. Но у нас в литературном мире, в литературно-издательском мире все довольно сильно как-то искажено. Утрачен институт репутации в большой степени. Ну, это долгая, скучная тема. Вот еще, знаете, такой вопрос. Вы говорите, что вот как бы литературный мир делится на писателей и издателей, да? Да, конечно. А читателя вы считаете Нет. творцом своих произведений? Ни в коей мере. Если бы он приходил и помогал мне Нет, писать, я бы не очень в таком прямом смысле. Я бы говорил, что-то не помню, здесь какая буква? Говорю, ну Юву, конечно, что на самом деле. Нет, я не это имею в виду. Вот, когда появляется произведение на свет, вот мы его читаем, да, и мы же каждый воспринимаем это по-своему. Это дебри психологии. Мы в них вдаваться не будем. Потому что не будем, конечно. Я говорю. То есть для вас не важно мнение читателей? Не, мне очень важно мнение читателя в том смысле, что вот когда уже дописано все, доделано, когда я рассылаю своим друзьям всякое сырье, они читают и говорят мне то, что я заведомо думаю, что они этого не увидят, но я-то знаю, а он, не все же такие люди, как я. Они мне говорят, ну ты тут вообще навалял вот это и это. Когда я... Все убеждены, мои близкие люди убеждены, что я графоман из графомана, потому что они всегда читают сырье. А читатель живет один раз. С толку прочесть он может единожды. И если ты ему отправляешь недоделанную вещь, он никогда доделанную читать не будет. Он должен полагаться на твои убеждения, что она стала лучше. Вот и все. Вот. Но когда все-таки я довожу это дело до конца и слушаю там, и сам до этого дохожу, то потом уже мнение человека меня совершенно не волнует. Потому что, во-первых, читатель, как правило, ничего не понимает, а даже если понимает, то мне все равно еще кто-то понимает или нет. Вы часто вы пишете сами для себя? Да. Увы. Но все равно как-то греет душу, если говорят, вот мне понравилось. Не греет ужасно, конечно. Всякая похвала, одобрение вызывает просто прилив чувств, бурю. То есть, я бы сказал. А в чем тогда смысл писательского труда? Скажите, пожалуйста. Нету смысла. Нет смысла. Я же детям все время говорю, бросайте, пока не поздно. Смысла никакого нет. Но смысла в жизни вообще мало. Хотелось бы бросить литературу? Нет, не хотелось бы, потому что для меня это такая вещь, которую бросить невозможно. Она, как вот уже я произнес однажды это слово, имманентно, она мне имманентна. Я и литература, вот моя вот именно, это разрывная вещь. Это как чемодан без ручки? Тащить тяжело, бросить жалко. Нет? Нет, конечно, нет. Это такое очень специфическое, с одной стороны, дело, но с другой стороны, такое же, как в каком смысле и многие иные. Оно приносит себе удовлетворение, ты его делаешь радостно. Потом переделаешь, и тоже радостно. Можно тогда сказать, что для вас писательский труд – это
ну, такой способ самовыражения? Сейчас уже нет. Наверное, в молодости это так было, а сейчас уже нет. Потому что с годами все-таки научаешься видеть немножко шире мир, чем только вот сведенный на себя самого таким острием в тебя направленный. Видишь его некоторые закономерности, которые тебя не касаются, самовыражение тоже, да, но не в такой степени, как поначалу. Ну, вот если говорить о каких-то, не будем это называть громко, тем или нет, ну вот вы вспоминали про ворону, да? Я вижу ворону, хочется написать про ворону. И у вас есть рассказы замечательные о животных, о той же вороне. Про ворону, кстати, есть. Да, рассказ там про кота, мультик, по-моему, да? Мультик, Да, да. вот как-то вот это вам интересно про животных писать? Мне все равно про кого писать. Про животных, про людей это одно и то же. Что значит интересно? Если я пишу, я не пишу, потому что мне неинтересно, не пишу по заказу, только иногда стихи, потому что мне звонит там товарищ и говорит, у нас у Валеры скоро день рождения, напиши стихи. Тогда я сажусь, значит, и пишу какие-нибудь стихи. Вот. Но в других случаях нет. Поэтому, да, это приходит вот такая какая-то воспоминание. Но это, кстати, «Ворона» — это очень давний рассказ. Это один из самых первых практически в моей жизни. «Мурзик» — это гораздо позже, да, это уже в таком сознательном возрасте. Писался, тоже переписывался много раз. И вот и если вы читали его в рассказах из Виолы, или у вас его нет? Нет, Нет, я не читала, есть такой сборник «Проза Новой России», 4-томник. Надо же, я даже не в курсе, что он там есть. Вот так вот такая жизнь у писателя. Ни те гонорара, ни те экземпляры, ничего нет. Что хотят, то и воротят. Ну, довольно странно, как относиться. Ну, понятно. Ну, в общем, он вот в последний раз он вышел уже в таком в совершенном прямо-таки виде, вот, в той книжке, которой у вас нет. Нет, просто когда задаешь вопрос, там, интересно, не требуется, наверное, точного вашего ответа, а просто хочется, чтобы вы поговорили на эту тему, поэтому, да, как вот задаешь ему вопрос, интересно, не вам писать, а там о ком-то. Вот, просто здесь это скорее желание, чтобы вы рассказали как раз, да, о том, что... Ну вот я могу, об этом я уже не помню, потому что все, что ты записываешь, оно в какой-то момент отваливается. Непонятно, вот скоро в журнале, опять же, «Дружба народа» выйдет роман мой в 7-м номере под названием «Персей». Вот. И этот роман вообще очень странный, потому что я в юности читал довольно-таки невнимательно книжку «Жизнеописание Бенвенуто Челлини, сына Джованни», написанное им самим. Потом в какой-то момент, лет 5 назад, что ли, мне пришло на ум ее перечесть. И вот она меня некоторыми своими кусками поразила просто, потому что там были совершенно готовые куски драматургические для пьесы. Я думаю, что ж такое, напишу-ка я пьесу на вот этом материале. Значит, стал я пытаться писать пьесу. Да, оказалось, что не хватает этих кусков, и вообще, как пьесу писать, непонятно. Бенвенуто Челлини писал эту свою книжку много-много лет, и в этой своей книжке однажды он говорит о том, что хорошо, что он обзавелся подмастерьем грамотным, теперь, значит, он может заниматься своим делом, там, ювелирным,
а диктовать этому парню, который пишет вместо него, потому что у него не хватает на это времени. Вот из этого, пожалуй, что упоминание вышел в итоге этот вот весь роман. Появился мальчик Микеле, который, ну и в общем, целая вдруг сама собой образовалась, ну, то есть не сама с собой, а в результате напряженных раздумий образовалась целая интрига. Вот. И вот получился вот такой роман, полностью основанный на вот книжке. Есть такая, я не помню, кому принадлежащая фраза: «Книга книгой пишется». Вот это вот случай, когда просто абсолютно это правда. Вот это роман Персей написался благодаря книжке жизнеописания Бенвенуто Чичеллини в переводе Лозинского, что важно еще. Потому что Михаил Лозинский сумел передать там некоторым восхитительным образом корявость оригинала. Таким языком это все, что, в общем, читайте роман. Я пытался это сделать, и вроде бы как это вышло. А он такой трагический довольно роман получился. Не знаю, я его сейчас вот готов его хвалить всячески, потому что он только-только, ну, долго я с ним возился, наконец, вот он уже, вот в печать уже пути назад нет, он уже вот скоро выйдет. Все. Скажите, пожалуйста, во время написания, даже, допустим, этого романа, и вообще в процессе творчества, вот многие писатели, они говорят о том, что когда они пишут произведение, то в какой-то момент их герои задуманные начинают сами руководить процессом написания, да, и как бы указывать, что с ними дальше ты должен Я бы так сделать, сказал, как писатель. пить меньше надо. Нет, у меня не происходит. У меня не происходит, к сожалению, потому что я бы с удовольствием, конечно, отдался этому. То есть вы как про вас сами управляете, ну, прямо всем, да? Ну вот, кстати, вот Гончаров вспоминает, я не помню, про что он это вспоминает, про Обломова или про обрыв, что он задремал однажды на Атаманке, и вот за 15 минут дремы перед ним прошли все персонажи его романа. Ну, бывает, видимо. Еще вот он важно говорил вещь, что для того, чтобы написать роман, нужно запастись 2-3 живыми впечатлениями. Вот это очень важная тоже вещь. Живое впечатление – это очень важная штука. Вот живое впечатление, которое в тебе живет, ты его знаешь, вот это вот, как твоя кровь, буквально. Это очень важно. Если этого нет, то текст... Вот. Какие впечатления вас задевают в таком случае? Никакие не Чтобы задевают. вот Я совершенно у вас это холодно. поселилось, и вас это питало для творчества. Само слово творчество, оно вот, тут, вот когда его произносят, вот, творчество, там, писатель занят творчеством. Писатель не занят творчеством. А чем же тогда? Вот сейчас я скажу, я сейчас объясню. Подталкивать? Сейчас объясню. Значит, писатель занят рутинным, тяжелым делом написания, переписывания. Буквы ему хорошо знать все на зубок. Вот он их ставит, потом вычеркивает, начинает заново их слова, там, троллю. Вот чем занят писатель. Творчество – это едва ли там какая-нибудь миллионная доля его жизни. Но творчество, да, вот как Господь Бог в акте творчества создал землю, небо и все вообще сущее, вот так же и писатель в какой-то момент из ничего
буквально, из ничего, создает нечто. Вот он как Господь Бог. Поэтому оно и называется творчеством. Он создает из ничего что-то. Но это очень небольшая доля его дела. Она очень важная, потому что она определяет все. Если это случается, у него будет чудный рассказ, роман, там, что угодно. Все остальное в нем это буквы, буквы, буквы. Но вот где-то там запаяно будет вот эта вот творческая вещь, созданная из ничего что-то. Если этого нету, не будет, но это тоже будет, может быть, роман, который ты прочитаешь, забудешь, о чем он. Если это есть, если вот эти вот живые страницы творческие, если есть, ты их не забудешь никогда. Как ты не забываешь сцену сенокоса в Ване Каренина или там сцены с братом Левина, да, вот они напоены вот этим самым, не было ничего, и вот оно родилось. Вот так. А все остальное буквы. Пожалуйста. А Максим Владимирович у нас есть сегодня? Был ведь, да, ушел? Тот, кто у нас задает замечательные вопросы. Так, пожалуйста, еще. Ну так все уже знают, все, потому что... У меня есть вопрос, да. который вам не понравится. Вот сейчас вы... Тогда не задавайте. Ну, мне хотелось бы на него ответ получить, узнать ваши Я шучу. отношения. Вы сказали, что вам мнение читателей в принципе не важно, оно важно вот на момент написания, когда вы сливаете, что-то там даете друзьям читать. А когда произведение доведено до идеала, если так можно сказать, В моем понимании, да, в вашем понимании, да. То вам, в принципе, без разницы, что как читатель думает. Что вы вкладываете в это? Это как? Неуважение к читателю, не любовь, или это просто, я сказала, как вы к этому отнесетесь, мне как бы вы на это повлиять не можете. Что вы подразумеваете под этой фразой, что вам без разницы, что как читатель подумает? Все сразу. Выберите, что вам нравится. Мне правда, в общем, читателей много очень, что же я буду там. Я не 3 рубля, чтобы всем нравится. И мой роман такой. Вот 3 рубля или там 500 рублей нравится всем, совершенно точно. Кому, уверен, кому не предложил вот здесь вот пятихаточку, скажут, хорошо, ладно, а что, даром, да, пожалуйста. А романы нет, они не такие, поэтому что их так что не нравится всем. Не обязательно, это не обязательно. У людей люди такие разные. Кому-то это одно нравится, кому-то другое. Кто-то любит Донцова читать, она его отвлекает от тяжелых мыслей. Я так не пишу. И поэтому читатель Донцова швырнет меня с гневом и негодованием, скажет, что за завод вообще, или там, что за нудятина. И будет прав. И я понимаю, что он прав, но сделать ничего не могу. Потому что я пишу вот так. Вот и все. Так что он сам по себе, я сам по себе. Мы разные люди. То есть я понимаю, что эта позиция такая, чтобы самому не загоняться, да? Да я вообще просто об этом не думаю абсолютно. Мало ли кто что читает или не читает. Вот есть миллиарды людей, которые не читали Андрея Волоса. И что теперь? И вот я тоже не знаю. Ну ничего, приходится с этим жить. Я живу. Андрей Германович, а как вы относитесь к литературным премиям? Вы тоже получали эти премии? Вообще-то приятно? К литературным премиям, если их дают мне, я отношусь через день положительно. Какого ответа вы ждали еще? Про то, нужен ли институт
тут премии литературы? Нужен, если их дают мне, он очень нужен. А в принципе... Не, ну это все шутки. Ну, опять же, премия – это такая вещь, что если вы думаете, что она что-нибудь означает, там, никакая премия, вот даже премии, данные мне, не означают ничего. Потому что я лечу себя надеждой, что мне дали по делу все-таки, да. Но на самом деле это совершенно не обязательно. Премия, литературная премия – это вечный какой-то такой процесс. Причем вот я дважды был в жюри при премии Букер, и однажды я был даже председателем этого жюри. И вот в итоге вот этого жюрения премию получил персонаж с книгой, который в страшном сне я только мог привидеться мне. Вот это то, что мы ему дадим премию. Но у председателя также один голос, как у остальных 4 членов жюри, у всех абсолютно разный вкус. И начинается какое-то бесконечное катавасия с рейтингами, голосованиями, кто-то хочет вот этого, кто-то... Это сумасшедший дом. В результате, значит, не буду называть имя, премия дается человеку, который, я говорю, что и хуже всего еще было то, что я спрашиваю, ну хорошо, ну что, все? Мне говорят, да, все, вот мы, значит, решаем так, потому что иначе никак. Вот. Я говорю, а он книжку-то издал? Мне говорят, да вроде издал. Я говорю, а где издал-то? Мне говорят, ну а где у нас издают книжки? Известно, где? У Шубиной. Я говорю, ну слава Богу, ну если у Шубиной, ладно, потому что Шубин единственный, просто у нас остался в стране единственный издатель прозы современной. Я вот буквально месяц назад вдруг возбудился мыслью, почему не издают мои книжки, в конце концов, подумал я. И позвонил, я там написал давней своей приятельнице, условно говоря, которая издавала вот последнее, что входило, это вот двухтомник рассказов из Пиалы, из написал я с вопросом Юля, а вот, значит, а что вот у меня вот столько накопилось книжек, давай что-нибудь сделаем, издайте уже что-нибудь. Она была зав. Отделом современной прозы в Эксмо. Она мне отвечает, у нас уже 2 года нет отдела современной прозы. Давай я тебя отнесу, там, сообщу в отдел классики. Ты же классик? Я говорю, да, я, конечно, классик. Но отнеси, говорю я. Зря вы хлопаете, это все шутки, потому что отдел классики сказал то же самое. Сказал, да нет запроса на эту литературу. Они печатают Пушкина, Толстого. Этого мы знаем, конечно, этого автора, он хороший, но нет запроса. И все. Так вот, и значит, я объявляю, что мы дали Имереку премию, и вдруг вижу какое-то движение такое со стороны, кто-то, такое ощущение, что идет меня обнимать. А я понимаю, что это не Шубина, потому что Шубина стоит с другой стороны. И вдруг оказывается, это совсем другая заведующая редакции совершенно другого издательства. Оказывается, она издала книжку этого человека. Такие вот смешные вещи. Это получается, они так страшно обрадовались, что теперь у них это будет продаваться, ну, на конечно. фоне того, что дали премию. Ну, разумеется, да. Разумеется. Это очень важно. Вот для... такая кухня издательская. Да, нет, ну что, это не кухня, это просто суть. Тут нету ничего такого, где-то там варят якобы что-то. Варят всегда одно и то же. Варят деньги. Ничего больше не варят. Издательство – это такая же простая вещь, как киоск шаурмы или прачечная. Только тут шаурму изготавливают, в прачечной стирают что-то, а здесь печатают книжную продукцию. Никто там не думает о том, что сеять нужно разумное, доброе, вечное. Это вот
эта иллюзия во времена Некрасова уже была иллюзия. Люди зарабатывают деньги. Ну и правильно, все мы, в общем, зарабатываем деньги, или так или иначе. Или преподаем, зарабатываем деньги, или там роем яму, зарабатываем деньги. А тут люди пачкают бумагу известными там вещами, продают ее, вот и все. И поэтому, чем больше они продадут, тем им лучше. Поэтому они издают то, что можно продать, и не издают того, что продать нельзя. Поэтому всякая премия для их некоторого там, хотя это такая вот худлит в издательстве, это такая мелочь, это чисто престижная вещь. Вот только для престижа Эксмо теперь уже нет, но когда-то издавал все-таки худлит. Потому что, ну, все-таки художественная литература, это, видите. А тогда в Нобелевское премию что? То же самое. Ну, там еще политические всякие. Ну, невозможно оценить объективно, вот там, ничего объективно оценить невозможно. На этой оптимистической ноте мы закончим. Если нет больше вопросов, спасибо большое.